Вот мое блюдо. Что было в холодильнике? Приготовила. Мытые, чистые листья пекинской капусты, листья айсберга, 2 цветочка брокколи, 2 соцветия цветной капусты, лимончик, долька 1/3 лимона, буду салатик свой поливать. Петрушка, сельдерей, петрушка, кинза, укроп. Мой салат готов. Огромная порция. Лепешечка, испеченная из муки 2-го сорта, отруби, без дрожжей. Маленькая порция каши, чай, иван-чай, или как он называет, кипри узколистный. Заправила салат маслом льняным, дольку лимона выжжена, посыпала гималайской солью. Вот так вот, обильно завтракая, я худею и исцеляюсь от многих болезней. Приятного всем аппетита! Если кого-то что-то заинтересовало, пишите, буду отвечать на ваши письма.